Тосі Валка, дуже дякую. У мене одразу питання до, до вас, всіх вайшнавів. Mm -hmm. От це от, справді мене давно вже почало турбувати, і саме ви мене надихнули на це. От, от ця звідки взялася ця трансцендентність вайшнавізму? Бо ви ж Тула сівалка зар, зараз зараз. Трактуєте це по-іншому, да? тобто ви навпаки кажете, що вайшнавізм якраз справжній вайшнавізм не є трансцендентним, да? ні, він, mm -hmm. е, воно, він трансцендентний, але воно не виключає і, і те, що ти, ну, у нас є саната надхарма, це трансцендентна сторона. Наші стосунки з Богом, і які ми повинні е, збудувати і ну, восстановити. Е, а і є реальність, в якій ми живемо. І Юля, усі Лакшмі, боже, Божестка, да, лакшміна Райна, вони на сакральному рівні означають. Тобто ну, нарайна це шахтіман, а лакшмі це енергія, тобто це Бог і його матеріальна енергія. І вот цей баланс, вони чому вони разом, це символ балансу матерії, духа. Що з Господа е, нічого не може вийти щось таке ложне. Просто е, в е, як ми реагуємо, якщо ми хотім, хочемо прийти до Бога, то е, матеріальна енергія всячески допомагає. Вона всячески допомагає е, ну, встановити наші стосунки. І е, оцей е, баланс е, ну, розділення, тобто ділення на матерію, як та, що сверняє. Это своего форма демонистическое э, ну, мышление, что ли. Только, да, но это мысли у многих вайшнавов, если не в большинстве. И такая мислення... мысль... Потому что он... Початку, <постерев> спустя... Нам навязывалась и навязывается идея, что старший всегда правый. И у нас не было понимания, что физическая система понимает, что есть случаи, когда в духовную организацию и дуже богато приходят люди с демоничным мышлением. И физическая система — это гуру, садху, шастры. Тройная система защиты, ты ничего не должен брать на веру. Особенно в Кали-Юге, то ты всегда должен это пропускать через это СИТО. Ну, запрос на то, что я не хочу брать на себя ответственность. Вот люди сказали, что они меня приведут к Богу. Вот как Мукунда говорит, что в картон, в коробке с под телевизора там отправят в духовный мир, контрабандный. И на это есть запрос, потому что именно браманов как таковых, которые могут преподносить по-настоящему трансцендентную, скажем так, позицию, трансцендентность не исключает сострадания к живым существам, не исключает вообще. И брахманы... Да, я, Юля, вы хотели что сказать, бо я не, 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 слухаю вас уважаю. Да, я, брахманы, и квалификация их была такая, что они помогали именно живым существам приходить к Богу, при всем при этом, скажем так, не теряя, ну, скажем так, контроль с реальностью. Ну, то, что я сказал, что у нас помимо того, что мы к Богу прийти, но мы еще должны выполнить еще свое предназначение у каждого есть свое предназначение. Ну, грубо говоря, мы вот эта река Вираджа, которая отделяет духовный мир от материального, мы переплыть должны, да, но лодку должны вернуть назад, поставить на место, откуда мы переплыли, с инструкцией то, как это сделать другим. Поэтому вот эта оторванность, что есть духовная, трансцендентная позиция и еще что-то, она по своей природе демонична, потому что Равана, он похитил Ситу, он что на, на сакральном уровне, то есть асита э, это э, материальная энергия, он ее украл, он ее украл, и потому что у него была, ну, фи, ну у него была шахта энергия, то сукрытие определенное И просто вот те люди, та подача именно восьмовизма, что мы игнорируем и пренебрегаем материальной энергии, это то же самое у которых пока нет благочестия. Когда мы ее заработаем, то в следующей жизни это будут равны это будут там кумбакарны и так дальше. То есть они уже получат возможность именно физически это попытаться сделать. А ну, баланс. Ситаран – это, витково это, витково это принцип витково баланса. Скажи, можно я витково? спробую, Юлия, відповісти больше практично? Да. Ну, я тут начну. можно вам вопрос, Иван? Вот остальное просто скажу, что, не знаю, например, в Дании в 16-м столетии От вони пішли там з мусульманами воювати, наприклад, от ви от, от звідки, де в кому ця ідея про те, що матеріальний світ не важливий, і ми маємо тільки тут Харі Крішна співати і не брати участь в цивільних справах? От, де вона ну, дивіться, вони... Ліда, дивіться ну. це ж просто є, скажімо, люди. Я от Мукунді колись там був в Португалії, му дзвонив, і ми з ним разом сміялися, що коли був 14-й рік. Я дивився трансляцію, тільки ще починалося це е, десь Донецько чи що. І там якась е, пані вирізла ну брання транспортера, кудись там вилізла і кричала таке: що відбувається? Чому ми самі маємо думати? Скажіть нам, кого нам слухати? Чому ми маємо самі думати? Тобто, був Янукович, якби пахан. Все було добре. Тут він кудись Всіх що нам робити? Чому ми маємо самі думати? Ну що за ну вибачте, підстава? І от є люди, да, які якби не хочуть ну, взагалі нічого самі не думати, нічого, а ну, вони хочуть відчувати себе, якби що вони все правильно роблять, чи в духовний світ потраплять. Ні за що не брати відповідальність їздити на фестивалі, їсти просаду, танцювати, Гаррі Кришна, все якби, але є. Якщо ви такі питання не ставили? От чому ці питання почали підніматися, коли повномасштабка почалася? Очікаєте. Просто ви не заперечуєте, що дух кришнаїзму і вайшнавізму, він трансцендентний, це ну, не порівняти з християнами, там з деякими, так? Да? Тобто, не, запрівили... ви, ви не можете заперечити, що, що цей дух трансцендентний є? Дивіться, я просто хочу сказати, що є, грубо кажучи, вайші, які окупували е, головні посади, є шудри, і ваше кажуть: просто робіть, як ми вам кажемо, ви будете їсти там все, ще потрапити в духовний світ. Ми вас відмажемо від армії, і вони відмазують. Ви ж бачите, нам юрист підтвердив. Це mm -hmm. просто е, звичайний людський егоїзм. Я отак от розумію, і не гласний mm -hmm. договір між вайшами і шудрами. оце і все. Ну, але це настрій панує у вайшнавізмі, Юлія, правильно да. ставить питання, тому що. Я вибрав християнство, тому що я побачив в вайшнавізмі космічну позицію. Тільки зараз, після, після, після повномасштабки, Мокунда, повномасштабного і інші ставили ставити про це питання. А так воно панує, ваша позиція вона не поширена ж в ваш Ви ж там а, такі опозиціонери, я так розумію. Вот. Я, Юля, що хотів сказати. Господь не прийшов, коли Індія була окупована, і вже була там дуже довгий час під ігом мусульман. Я, знаю, я, знаю. И, я, умовно да, я к тому, що я к чему казав, що я и вида нам казав, що когда нас окупають, я буду сам казати, що осталось только Святое имя повторять. А поки поки у нас є ще можливість відстояти свободу, ми повинні захищати її. Mm -hmm. Господь Чайтані прийшов принести расу, там, вкус і, і показати ну, красоту, взаємовідносин взаєм Господа з його відданими, з Вайшнавами. Тобто, поки людина не, не почує, не, не побачить це, у нього не прокинеться істинне желання, скажімо так, йти в духовний мір, іти к Богу. смысл прихода Господа Чайтания, личный там, понятно, почувствовать разлуку, все, но он приходит показать красоту отношений между Господом и его предом. И для этого должна быть чистота сердца. И нельзя ни в коем случае имитировать, потому что когда мы без, ну, у нас сердце осквернено, мы будем именно непременно сделаем неправильные выводы, и непременно мы начнем ну, делить, как Шариков, когда он там рассказывал, что надо сделать, он говорит, взять все и поделить, как бы. Вот мы так и будем, брать и делить на материю, которая сперняет, mm -hmm. и на дух, вот, который надо стремиться. Хотя изначально Лакшми, мы вот разговаривали с Любомиром, у ее очень много форм, но изначально ее смысл, что это божественный принцип, материальная энергия, помогающая принять прибежище, прийти ищущим к стопам Верховной Личности Бога. Она все делает для того, чтобы сократить дистанцию между живой и Богом. Если у нее так, смотрите, мы сейчас разговариваем, Кришна — зеркало. Вот он говорит, я отношусь к живому существу как зеркало. У него есть имя Пхава Грахи, тот, кто оценивает Пхаву человека, то есть настроение. И когда Мукунда говорит, что ему Айдер позвонил, да, вот, то есть и он увидел в этом ответ Кришны. Ну, вот, пришел, Кришна реагирует вот на вот это, на его пхаву, на его настроение, что он хочет сражаться. Николай Николаевич хочет аналитически там, быть экспертом или еще что-то, он будет отвечать на его потребность в соответствии с его вкусом на Ивана, на мой и так далее. Вот таким вот образом. И то есть он, грубо говоря, если ты хочешь, ну, у тебя есть еще вот такое желание, ты, ну, я, я помогу, я сделаю все, чтобы, ну, ты попытался его реализовать. И постепенно ты пришел, в конце концов, к пониманию, что, но ну, это прожить надо, это нельзя имитировать. Что вот действительно я при всем при этом уже насражался, налюбился, на еще что-то, на заработал. Я просто уже не хочу, я хочу к тебе, но это уровень. А у нас в основном имитация. Имитация и за счет этого. Но это во всех религиях. Это не только это Ну, смотрите, какие проблемы поднял монах Андроник. Андроник. У них те же самые вещи там. Он рассказывает, при том, что там э, есть понимание э, в христианстве оказывается глубоких отношений с Богом, э, с молитвой. Ну, то есть э, это все то, что, как бы говорится, у нас тоже есть. Но, допустим, я об этом не знал. У меня была ассоциация христианства – это толстые эти священники, которые mm. привозят, сдают кассу. У меня мастерская напротив э, областного христианского. Вот это вещи, и они по, по определенным дням привозят кассу, сдают. Я, я таких машин не видел у президента Зеленского. Я понимаю, что батюшки выходят, как четыре меня, как бы я, я судил по по ним, а оказывается есть монахи, а оказывается есть люди, которые хотят развить отношения с Богом. Вот, поэтому упрощение, упрощение и знаете как вот мы когда-то записывались с Мукундой, ну по-моему по того не было тогда, не Лочандра, я и Любомир был разбирали тему, почему вот все так происходит, и пришли к пониманию, что просто брахманов настоящих нету. Нету брахманов. А в чем задача брахманов настоящих была? Они могут противостоять демонизму. Вайши, шудры не могут, они слабее психически, ментально со всех боков. И поэтому вальши будут торговаться, покупать, пытаться рассказывать про не все однозначно, пытаются Ой. фальсифицировать, как Фрадж Гапал, он фальсифицировал полностью Священное Писание. Вот этим обращением он, он попытался перевести в Бхагавадгиту в настроение Ахимсы. Ахимсы, когда Пропопа говорил, что это все туфта, говорит. Это Ганди пытался рассказать про Ахимсу и был убит. Он говорит: парадоксально то, что был убит. Ему Господь показал, что существует насилие. И, и а, о ну, а другом, что ты не должен имитировать ничей уровень, то есть не должен имитировать Брахмана, как хотел это сделать Арджуми. И он хотел ему сказать, что у меня планы на тебя, не на как на Брахмана, а как на Кшатрия. Как на Кшатрия. И на, на, на тебя у меня планы, как на Кшатрия. И если ты будешь соответствовать своей природе, я помогу и сделаю все, чтобы ты ко мне пришел. Вот. А то, что тут говорится, ну то есть это нормально, это и рассчитано на шудры, это очень легко, это, ну, Мукунда сколько подымал этих тем. Накорми yeah. их, скажи, что ты никому ничего не должен, и у тебя будет массовое движение, будет все замечательно. Дуля, я знаю, как еще вам пояснить, почему так сталося. Смотрите, видео mm -hmm. Миколая Миколаевича має там 150-200 переглядов, а видео, где голова из унитаза спевает, 300 миллионов. <laughs> вот, <свят> Мы можем головой Сунетаза говорить об абсолютной истине, так? И тогда 300 миллионов почуют там если речи. Давайте, сказать, если вы только заикнете, что нужно что-то делать, то из вашей секты в врач <свят> попала. <свят> <и свят> хотел Юли ответить на эту тему, как бы как я это вижу. В подтверждение Ваниных слов я скажу, что вот я недавно смотрел кусок... случайно попался, как Сатия его эти комики эти там на кого а, там... я видел видел а. тоже да там пытались да и, и... А? комики с тюбалы сатью они, они его там а. российские российские да То есть он такой вот популярный и получается что э, вот он такие есть этот э, голова из унитаза который с такими э, матерными шутками по хабальские якобы какую-то там духовность продвигает и у него миллионы Действительно ну, миллионного. Да. И еще раз, вот проблема в чем? Проблема в том, что никакой, по сути, проблемы нет. Проблема только в том, что если мы даже вот распределение Парета посмотрим, если будет там, например, интеллектуальный уровень и количество людей, которые представляют определенный интеллектуальный уровень, самое большое количество будет самые недалекие люди. И поэтому получается, что вот когда вот эти вот торговцы начинают... То есть, то есть люди с Windows XP должны продать духовность, показывая из унитаза, как бы разговаривая, грубо говоря, чтобы человек с Windows 95 вообще хоть что-то принял на дискете, еще даже не на диске, они ему на дискете дают проповедь такую вот, как бы там вот, что-нибудь э, на уровне М плюс, М минус в калькуляторе, потому что больше у него даже... Э, э... Да. Да. Вот, вот, вот. 42 миллиона, давится. Вот. я... Поэтому получается, что естественный естественный процесс эволюции он очень энергозатратный. Мы очень мы ну как бы там эволюционируем очень медленно человечество, и поэтому перейти, например, на новый какой-то Windows, ну если так по аналогии с операционной системой, очень сложно. И э, получается, что это э, вот еще раз, почему дух противоположен материи, почему трансцендентное представляется противоположным? Потому что это на уровне Windows XP воспринимается так. На уровне какого-то там, не знаю, Шудры, и Шудры и не знаю, там, работяги и, и, и торговцы там. Вот э, не знаю, там э, в Украине очень коммерческая жилка э, есть. Вот врач Гапал, он, похоже, представитель, он продал. Так, вот, за, так завернет это так, как Папандопала, я себе не обделил, это опять тебе, это снова тебе, как свадьба Малиновки, и он уже продает какой-то дешевый вариант вайшнавского фастфуда духовного какого-то. Поэтому проще ну, продается противопоставление духа и материи это самый примитивный способ восприятия абсолютной истины. А кстати по поводу реплики Николая Николаевича, я когда посмотрел вот эти вот видео Гордеева с христианами, с этими проповедниками, которые являются, которые против типа войны, и эти, такие антивоенщики, один из них даже уехал, уже не помню его фамилию, имя, уехал он сейчас там где-то в Германии или где он там, потому что ну, понятное дело нападки в России. Они космонавты гораздо больше, чем наши космонавты. Когда они рассказывают, что давать Украине оружие? Это человек против войны, который. А сказать, что давать Украине оружие, это типа, это получается питать зло? Ну да, конечно. Вот тут я понимаю, что совсем беда. То есть, и, вот там, и ходят они с Гордеевой и рассуждают. Не, ну если бы, конечно же, вот если на тебя нападут, тогда ты будешь хотеть, чтобы полицейский приехал не с огурцом в кабуре, а, а все-таки оружие какое-то. То есть вот есть, с одной стороны, заповедь не убей такая, типа заповедь не убей такая, абсолютная. А с другой стороны, как бы вот ты хочешь, чтобы тебя потом полицейский защитил, когда маньяк Чикатило нападет и будет тебя насиловать. Ты хочешь, чтобы у полицейского был пистолет в руках, да? Или нет? И получается, и вот он ходит, но я, говорит, все равно не могу сказать, что тогда получается заповедь не убий, значит, нашу относительно. Да, относительно. Представьте себе, потому что она относительно нравственности вот этого идеала просто... стандарты такие капец и Да. И это лучшие крестьяне, это лучшие умы, которые сейчас были вынуждены бежать из России. Все. И у Гордеева она тоже к ним приходит. Что ж, получается, духовность провалилась, и мы не можем противопоставить злу. И он и начинает нести какую-то космическую чушь про то, что любить никто не умеет. Вот христиане, они вот умеют любить. Вот они вот такие все, они знатоки, они такие, знаете, как бы эти любви. Прям они прям Камасутру э, духовную они придумали. Вот, вот они, если там вот все это знают. оказывается, на самом деле, они не могут вдуплить даже те вещи, которые. Вот я, я не Брахман, а я их понимаю. Поэтому у него проект называется духовная материя. А они не могут этого понять. И девочки этой Гордеевой, у которой сердце разрывается, когда она смотрит, что в России происходит, они объяснить нормально по-человечески не могут. Они дают, ну просто седьмая вода на кистеле, какую-то разбавленную фигню какую-то, как они сами понимают, у них у самих нет этой передовой операционки. Что мы делаем? Вот то, что я предлагаю, это интеллектуально очень затратные вещи. Они очень, как бы, как, это, знаете, как перейти на самый высокоокталовый бензин. Это, это надо, чтобы движок был очень технологичным. Если вы хотите ездить на 98-м и 100 там бензине, ну, у вас, наверное, очень крутая, очень современная машина. Если интеллект работает на каких-то примитивных шаблонах, то, конечно же, понять то, о чем мы с вами здесь сейчас обсуждаем, фактически нет никаких возможностей. Поэтому и есть этот э, эпитет у вот этого принципа очинти обхеда, обхеда татва э, единства и как бы э, как, э, и, и разнообразия одновременного. Вот этот, вот эта приставка очинти непостижимый, непостижимый для человека, у которого ну не хватает айкио, он не может для него это вообще. Поэтому шудрам продают урезанный фастфудный вариант вайшнавизма космического. И раньше, в былые времена, вот мы с вами обернемся на всю историю этого вайшнавизма, на 4-5 тысяч лет назад. И знаете, что там будет? Там будет чем дальше назад, тем больше вот этого непонятного космоса, какого-то такого трансцендентного. А чем ближе сюда, в наш момент, и прямо сейчас, вот здесь, в этой беседе, тем больше понимания синтеза, больше понимания как эти вещи как они а, взаимодействуют дух и материя это эволюция поэтому почему-то потому что это потому что мыслить сложно потому что интеллект такая сложная штука мы этот процесс и, идет он постоянно идет и сейчас он продолжается и нам с вами проработать еще что-то надо и передать повысить пробу этого золота какого-то там из этой э, золотоносной руды добавить туда еще там с какой-то 585 до 600, там, 686 и передать нашим следующим поколениям. А они еще будут думать, еще будут рефлексировать. А потом они скажут, ну, еще что-нибудь, может, новая религия появится, не, мы не знаем. Но вопрос вот в том, я что... Я, Мукунде, до верю найбільше. Та, ну, я жертвую, конечно, но вот Муконда свой проект начал очень давно, и он так и называется, да, духовная материя. То есть Мукунда и до войны чувствовал, что так это це... Протиставляти матерію і дух не, не дуже добре. Ну, да, да, да. добре. Ну я думаю, що це буде і наша мета, і подальшу розмову, тому що я погоджуюсь з да. Кундою, що тут і панує соціальна інерція і психічна інерція всередині будь-якої релігії і християн і вайшнавок це одночасно. І коли почалася війна, чому нам, суспільство не вдалося так мобілізувати? Тому що люди реагували на війну реактивно. Емоції, вони реактивні. А я спочатку війни говорив, що потрібно керуватися не емоціями, а наміром, які е, уявляє собою. Е, Визначення волі, тобто я самовизначаюся так, що моя воля спрямована на перемогу. Я це визначаю як мету, і вже незалежно від того, що відбувається, я карджона йду вперед. І я тому от, керувався для себе карма-йогою. І я думаю, що тут потрібна духовна практика, щоб подолати всю інерцію. Я думаю, що ось питання таке: як нам сформувати такий намір? Який би вплинув би на суспільство, який би допоміг би Україні мобілізуватися до оборони? Так Може, можемо наступний раз е, в цю тему висунути на обговорення? Згоден е, е, класна тема. І ще хочу додати е, так, для рефлексії теж таку штуку: що я думаю над тим. Що не такий Ваня і е, жартівник. Е, от нещодавно я спілкувався з. О, Ваня ж такий хоп, такі хоп. а, він там їсть, просто довели. Слухай, е, е, з, е, розмовляв я з відданими, які зараз в Європі, е, дівчинка і її мати, які з Києва, з храму, які займалися поклонінням божества. І ось проблема в чому, що вони надихаються духовною матерією, вони теж бачать е, всі ці проблеми іскон, але коли їм вони повер, е, вирішили повернутися до України в Київ, мабуть, там в них квартира своя є, і е, вони стоять перед вибором. А що робити? Е, то треба йти в храм, якесь там служіння, е, якимось служінням займатися, а їх служіння це поклонення божествам. То що виходить? Я їм кажу: а ви ж розумієте, що там є роботодавець, в якого є певні, ну, як скажемо, такі е критерії, і там ви не зможете, наприклад, е транслювати свою, свою точку зору. А і, і навпаки, він буде транслювати, і ви будете е наступати на горло своєї совісті і мовчати, коли вони будуть розповідати вам якісь такі речі космічні, ви будете мовчати. І це дуже по карману етичному б'є, скажімо, по, по твоєму морально-етичному стану. А якщо ти почнеш казати їм, як ти відчуваєш і думаєш насправді, вони тебе виживуть. Я кажу: вам треба ставати самодостатніми, вам треба ставати самозайнятими, духовно самозайнятими. Тобто, не залежати від того, що тобі дадуть якісь таке служіння в храмі, і ще одна штука. Тоби дадуть там не только справку про те, что ты кришнаит, и ты можешь это цекають отмазаться, а ще и справку, например, на инициацию, справку, яка в нас называется, рекомендация на инициацию, Її дают тільки в храмах, и это такой прикол, это а, у всех религиях, якісь які там є, а, для, есть для, такие а, рычаги для манипуляции, и тут это а, манипуляция. Ты занимаешься служением в храме? Ти не отримуєш рекомендацію, ти не отримаєш ініціацію. Те ж саме, ти е, в поганих відносинах е, з керівництвом офіційного, наприклад, СКОН, е, як я, наприклад, да, ти не отримаєш ніякої справку і ніякую там відсрочку від мобілізації. Так? То треба зробити альтернативу, щоб їх монополію зламати. І це ідея. Я, я міркую. я... Е, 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 ну, Я в мене певні роздуми з цього приводу, і я міркую, тому що повинно таке бути що альтернативный какой то вариант должен быть. Я согласен, я могу сказать из своего приклада, что главная перевага Украины над Россией была в том, что тут не было одной православной церкви, их было несколько, а в России одна. И там такая страшная монополия устанавливается, что там полностью, как раб, будь який священник, залежит от керівництва. И когда наши религиознавцы говорят, что нам нужна ПЦУ, как одна церковь, они не знают, что они делают ШПЦ, то это другой вариант РПЦ, на Украины. Я говорю, что это очень-очень небезопасный шлях. Ну, они еще не разумеют. Они очень ангажованы. Как это вы... а? Б... называется? Б... В политике э, важили, да? Так... Противовесы должны быть так, в политике. Так, а? э, это это же система божественная. Да. Демоны и Асуры и Девы. Асуры и Девы без конца между собой сражаются и периодически то демоны, то а, то полубоги начинают гордиться, чувствовать собственную независимость от Бога. И в этот момент происходит то, что Кришна начинает поддерживать ту или иную сторону. И за счет вот этого баланса, ну, вообще считают две занозы. Ну, на трансцендентном уровне и те и те являются занозой, а принцип двух заноз, если взять, то они могут выковырять вот эту занозу из нашего сердца в конце концов, мы благодаря вот этот важиль вплыв, мы можем действительно вытянуть вот это свое неприятие Бога, ну и, ну, скажем так, отсутствием интереса к Нему. Вот. Но принцип вот такой, когда вот эти важили, то есть он именно не, не придуманный, это не что-то случайное, это божественное устройство и его менять нельзя, и когда кто-то, ну вот действительно убирается какая-то альтернативная сила, то непременно люди начинают гордиться, непременно у них развиваются демонические качества, и непременно они начинают подавлять ну, инакомыслие, и все переводится… духовная организация становится религией организованной, а потом она становится идеологией. Все. Поэтому Всегда очень хорошо, когда помните боксесиданта Сарасвати, когда там был человек, который его постоянно критиковал, ездил за ним по всем городам, и когда он умер, его ученики ликовали и рассказали этой Сарасвати, он зарыдал. Он зарыдал, говорит, это был мой лучший друг, потому что он постоянно помогал мне быть в смиренном состоянии и чувствовать свое положение относительно Бога. Вот. и когда у нас любой инакомыслие это и почему сейчас мукунда говорит или еще что-то там я потому и говорим что ну что э, есть есть такой скажем так появился ну, как бы такое э, творение как духовная материя которая знаете как это пословица украинская на то и щука в реке чтобы карась не дремал вот э, сколько брахманов разумных э, которые трезвомыслящие которые понимали вот этот баланс, сколько они нашли себя и сколько просто, ну скажем так, дистанцировались. Их очень много. Потому что если бы я там что-то прочитал два года назад, уже давно меня не было бы. Только потому что война, потому что есть вот оппозиция, поэтому и дается такая возможность. А куда круче люди, которых просто, ну, просто система перетерла. И они просто ну, посчитали, что ну, действительно бороться нет смысла, потому что ну, нет смысла как бы. Поэтому сейчас уникальное явление, что может быть ну, какой-то альтернативный способ влияния для, для того, чтобы ощущать именно организацию. То есть уникальное, уникальное время на самом деле.